Они нарушают, я давайте следующий, Десятин на три, десятый проволок 3-5. только уйду, сейчас опять начнется эта техника, работает. Вот это просто два заговорщика, да, вот вижу уже, видите ли, или нет, слушают нас внимательно, да, понимаете? Я считаю, два преступника даже. Да, вот они вместе стоят и оговаривают свои преступления на сегодняшний день. Дальше Дальше на сегодняшний день. Если вам что сказать, вы можете сказать иного. Если вы делаете нормальное, законное дело, его надо делать иного, а не Если что-то хорошее для меня делаете, делайте. Ну, делайте это так, чтобы об этом говорили все. И все могли это оттуда. Я не могу понять, почему там шайка из пяти человек одолевает 10 тысяч человек. Я не могу этого понять. Никак. Почему в центре города Киева не могут собраться больше тысячи человек? Пять человек здесь. Два охранника два преступника, и мы не можем с ними разобраться. Потому что надо 30 лучше подготовленных террористов. Я думаю, что это только начало, ребята, и не увлекайтесь здесь разломом. Очень много денег вы сюда закапываете, они могут вам не вернуться никак. Очень. Никак.